кого есть средства, он не обязан защищать Родину, не обязан ее любить и 12 месяцев служить, 24 месяца служить. А защита и безопасность Родины на плечах тех, у кого по финансовой части не совсем получается откупиться законным путем. Список тех, за кем облава охотится, еще пополнит магистранты, студенты магистратуры, докторантуры, которые учатся, потому что они потеряли отсрочку, они оплатили свою учебу, они хотят учиться, и перед ними вопрос или скрываться, или совершать преступление, или пойти в армию, и к такой крайности государства и нового закона не должны приводить людей, когда человек выбирает наука или преступление. Детей лучше учить чему-то доброму, хорошему, потратить деньги на образование, здравоохранение, как оказывать первую помощь. Там не учат убивать кого-то, просто элементарно. Некоторым нравится, например. А для чего нужно оружие? Сажать цветы? У нас же нет оснований, кто именно будет приходить в такую службу. Любой, который оплатит, сколько их будет призывать? Кто это решает, кого будет призывать? Военком? Если мы сами вместе придем, вы готовы 28 оплатить, я готова 28 оплатить, но у него одно место. Скорее всего, вам придется еще больше доплатить, чтобы и вас взяли. Это место забронировать, да? Это, скорее всего, будет и легализованная оплата, и потом еще коррупция. Я не думаю, что это снизит как-то коррупцию. Привет, это очередной выпуск цикла «Такой вопрос» от Академии трех медведей. Мы обсуждаем вопросы, которые волнуют наших слушателей. Кстати, вы можете предлагать свои темы в комментариях на нашем сайте, на нашей странице в Фейсбуке и в Ютубе, на нашем канале. Сегодняшний выпуск веду я, Зибота Джибаева, и мой соведущий Фархот Холматов. Даже сегодня он не соведущий, он в некоторой степени оппонент мой и моей гости, правозащитницы, исполнительного директора Офиса гражданских свобод Таджикистана Дильрабу Самадовой. А говорить мы сегодня будем об армии, а точнее о новом законе по призыву на срочную военную службу, который как раз-таки вызвал очень много вопросов. А Фархот у нас, так как военный с 10-летним стажем, он будет нам задавать вопросы. Кто же будет отдавать долг Родине? Итак, начнем с самого главного вопроса, который просто вот у нас, например, в мессенджере нас замучили вопросами. Будут ли магистранты, те, которые закончили военную кафедру, но еще им нет 27 лет, служить по новому закону? Будет лучше, если я разделю вопрос на две части касательно магистрантов и тех, кто прослужил. Кто проучился в военной кафедре. Магистранты, да, закон больше не определяет оснований для студентов, которые обучаются в магистратуре, докторантуре, пока они находятся в процессе обучения, но после того, как они получают степень кандидатскую или докторскую, они получают освобождение от военной службы. И да, студенты, которые закончили военную кафедру, будут призываться на военную службу на общих основаниях. А если те, которые... Например, так и закон вообще не имеет обратной силы, да? Те ребята, которые поступали на военную кафедру, они рассчитывали на то, что им потом не придется служить. Но сейчас вот они, например, только вот в этом году, да, в прошлом году, получается, да, закончили, и у них потерянное время на военной кафедре и так далее. И тут они просто перед фактом, а что, служить придется? У меня половина авторов просто, походу, пойдут служить. Ну, это же хорошо. Да, здесь очень важно, чтобы мы отметили, что военная служба на самом деле это конституционный долг, это священный долг, об этом говорится в Конституции, который по силу закона стоит выше, чем закон о всеобщей воинской обязанности, закон об образовании, поэтому всегда нужно иметь в виду, что это долг гражданина мужского пола, и поэтому нужно исходить из этого. А во-вторых, тоже вернемся к тому, что говорит об этом закон. Магистрант, то есть выпускники военных кафедр, которые закончили в прошлом году, и выпускники, которые закончат в этом году, которые обучаются. До вступления закона в силу, то есть до 2 февраля, те, кто закончили раньше, они получали статус, они получали звание офицерское после военной кафедры, после того, как они получали диплом. То есть у них есть уже офицерские звания, у них есть диплом, поэтому их предыдущего года выпускников не будут призывать на общих основаниях. Но те, кто закончили в этом году, закончили или обучаются, после вступления закона в силу, на общих основаниях будут призывать вооруженные силы.
А все остальные будут искать деньги, либо служить. Опять же, служить в составе, выполнять этот новый вид военной службы, это тоже право. Человек сам имеет право выбрать его или служить в срочной военной службе, действительной военной службе, если ему нужны основания для того, чтобы он поступил в правоохранительные органы, он должен прослужить действительную службу, то есть 12-месячную или 24-месячную. Но да, закон определяет такую опцию, что граждане могут пройти такой вид службы. И очень важно сказать, что у меня тоже на самом деле очень много вопросов, сомнений касательно этого нового вида службы. Сумма, которая обсуждается, она, в принципе, еще не утверждена, но, тем не менее, ценник-то довольно высокий. Просто я сегодня сравнивала, сколько за ту же службу, например, вносят кыргызстанцы, это чуть меньше $300, в Узбекистане это чуть больше $300, но при этом они собираются вообще полностью отказаться от мобилизационного призывного резерва, куда попадают те, которые оплатили, и предлагают вообще перевести всю военную подготовку только в школы, и потом уже, соответственно, говорить о контрактной полностью службе. Вообще, на ваш взгляд, 28-25 тысяч самани. Как ценник? Кто потянет? Ну, раньше же не было такой опции. Сейчас вот такую опцию добавили, и теперь мы начали сравнивать. В чем проблема? Ну, извините, есть с чем сравнивать. Где $2500, а где 300? Ну, такой опции не было раньше. Раньше ты даже и откупиться не мог. Ну, я думаю, что такая опция должна быть как-то обоснована. Не просто потому, что где-то это практикуется, да, где-то есть по $150, где-то есть по 8000 евро. Но везде в законодательстве есть основания, кто получает такую службу. Например, есть в Монголии очень много желающих добровольно поступить в армию, но у них ограниченный, как и везде, план. И они дают всем такую опцию тоже прослужить, потому что им для чего-то нужны документы, удостоверяющие то, что они прошли военную службу. В Турции, например, то же самое, там около $7000 стоит служба. Но это для тех, кто более 3 лет находится за пределами страны. В других странах на миграции, и у них призывной период достаточно долгий, до 48 лет служат. То есть призываются на военную службу, призывается призывная армия. И вот для них тоже есть такая возможность, что они, если им необходимо получить военный билет или прослужить, получить подготовку военную, тогда они возвращаются на месяц, оплачивают и в составе вооруженных сил Турции проходят учебку и возвращаются на место постоянного жительства. То есть есть основания, кто проходит. У нас в законе не установлено основание. Любой, точнее говоря, у кого есть средства, он не обязан защищать Родину, не обязан ее любить и 12 месяцев служить, 24 месяца служить. А защита и безопасность Родины на плечах тех, у кого по финансовой части не совсем получается откупиться законным путем. У нас с тобой рекламная интеграция, Фархот, и нам прислали сценарий. И я думаю, я вижу. Да, давай мы сейчас попытаемся этот сценарий зачитать, как вот зачитывают сценарий перед фильмами. Только давай сохраним все интонации, которые поставил здесь сценарист. В общем, кадр начинается с следующего. Фархот, в скобочках панда, и Искандар, в скобочках белый, болтают друг с другом в студии. А оператор, то есть ты, Парвиз, за кадром бросаешь нам на стол сим-карту. Оператор говорит: пацаны, зацените номер. Сейчас говорю я, Искандар двоеточие: о, крутой номер. Оператор: короче, кто из вас угадает загадку, тому подарю симку с этим номером. И оператор задает нам загадку. Очень сложно для подкаста «Трех медведей». Ветер груша, нельзя слушать. Что это? Лампочка! Потом начинаем эту сим-карту рвать. Отдай, это мое! Нет, мое, отдай, это мое! Темный экран, фейт. Следующий кадр. Порвали сим-карту. Мы держим плакуская сим-карту в руках. Да, и я говорю максимально обидчиво: на, забирай. На, забирай. Оператор нам говорит в ответ: да расслабьтесь, ребята, наш оператор такой Леопольд, походу. А мы с тобой те две крысы. Но по сути, самая главная мысль рекламная, которую мы должны были с тобой донести, ну, не с помощью этого сценария в целом, да, что теперь можно приобрести красивый номер в компании Мегафон Таджикистан и получить 50% скидку на 3 месяца на тариф «Включайся 2020». Либо просто приходи в ближайший офис Мегафон Таджикистан, либо закажи на сайте shop.megafon.tg с бесплатной доставкой. Выгодное решение вместе с Мегафон Таджикистан. Мегафон Таджикистан – оператор новых цифровых возможностей. Еще один момент. Основание.
Вы сказали, что только в правоохранительных органах, да, и в силовых структурах. То есть, в общем, у нас, например, обязаны, да, отслужить. Да. А госслужба не прописана разве в законе? Нет, то есть, если он откупился, это то, что мы с тобой сегодня обсуждали. Но это то, что президент сказал, да, то, что те люди, которые идут на госслужбу, если у них нету, то есть они не прошли Действительно, военную службу в 12 месяцев. то они не имеют права Да. там работать. Там больше говорится о правоохранительных органах, потому там что нет служба такого. в армии не обязательно для, например, органов статистики или хукумата. Это те органы, у которых есть какие-то военные или полицейские функции. Это в том числе уже внесены изменения законодательства о таможне, о коррупции, о прокуратуре. И там уже прописано, что с момента, как внесли изменения в закон, на работу берут только тех, кто прошел действительную службу. То есть или 12 месяцев, если он с высшим образованием, или 24. Долго и давно говорили уже о реформе, да, армейской. А сейчас произошло то, что вы предполагали или нет? Что предлагали вообще правозащитники? Мы, конечно же, предлагали, чтобы вооруженные силы постепенно, системно переходили на контрактную службу, как профессиональная армия. К сожалению, мне кажется, что этот закон еще сделает нас еще дальше от профессиональной армии. Мы предлагали ввести альтернативную гражданскую службу, которая говорит стандарты международные. Это люди, которые по каким-то убеждениям не хотят служить. Например, у нас очень много дел против последователей, свидетелей Иеговы, которые не хотят применять оружие, которые не хотят одевать военную форму, но они хотят служить Родине, они любят Родину, но у них нету такой опции, и им приходится отмывать срок за отказ от военной службы, за уклонение. Мы предлагали такой вид альтернативной службы. Мы также предлагали, чтобы срок службы был сокращен. 24 месяца до 12 месяцев. Потому что почти все страны бывшего Советского Союза, с которыми мы все одновременно получили независимость, мы все сверстники, они провели достаточно хорошие реформы вооруженных сил. У нас никогда реформ не было. У нас были какие-то изменения незначительных законов, однако реформ серьезных не было. Например, в Грузии войска постепенно сокращают количество призывников. Они в основном работают как КПП, как вспомогательная служба. Они никак не занимаются такой серьезной службой, как у нас. У нас в основном служба на плечах у призывников. Они могут пользоваться мобильными телефонами в свободное время. У нас это запрещено. Они могут в пятницу вечером уезжать домой, в воскресенье вечером возвращаться, потому что военная служба не должна быть 24/7. Это такая же служба. Почему я, как сотрудница, могу вечером возвращаться домой? А бедный военнослужащий недостоин таких прав, он должен находиться, как будто он совершил преступление, как будто он в местах лишения свободы. Иногда солдаты по 24 месяца не возвращаются, отпуски не получают. Они всегда, в Грузии солдаты служат вблизи дома. И есть контакт у родителей, родители могут посещать. Это какую-то профилактику дает дедовщина, однако у нас такого нет. У нас обязательно солдата, если он не семейный, отправляют подальше от дома, неизвестно для чего. В советское время, кстати, практиковалось. Карусель. Да. Грузия так далеко, а я сегодня просто перебирала Кыргызстан. Не, насколько я знаю, это было принято, то есть такая ротация. Раньше тоже так у нас было, то есть служили в частях, которые ближе там, где ты призываешься, но в связи с тем, что произошла такая ситуация, что там начали как бы создаваться такие мяснические свои, как бы, и это влияло не только на солдат, это влияло и на офицеров, и на весь личный состав, который, поэтому было принято решение, что давайте будем как бы менять и офицеров, и солдат. Поэтому такая практика, я помню, даже когда я проходил службу, была. То есть это вы считаете, что это неправильно было? Да? Об этом можно говорить на практике всех стран. Это во всех странах, к сожалению, есть в какой-то степени местничества. Бороться с местничеством, я не думаю, что нужно через насильственное отправление солдата подальше от дома. На самом деле, даже если мы возьмем из финансовых соображений, вооруженным силам будет намного
экономичнее, эффективнее, если солдаты будут возвращаться в выходные дни домой. Солдаты призваны на военную службу. Они будут возвращаться, соответственно, они будут банно-стирочными делами заниматься дома, питание будет за счет дома, и профилактика дедовщины будет дома, потому что если его держат 2 года без вылазки внутри воинской части, соответственно, нет доступа родителей, нет контроля гражданского никакого, и, соответственно, солдат еще больше подвергается, потому что это постоянная безнаказанность. Поэтому я думаю, что государству намного выгоднее, и на самом деле местничество можно решать другими, более положительными методами, а не тем, чтобы подальше его увезти из дома. Ну, если брать с точки зрения вот армии, после развала Союза, да, то есть нам ничего практически не досталось. Хотя там в Узбекистане было подразделение, которое уже вошло в состав Таджикистана, да, то есть у нас на базе комитета гражданской обороны была создана, наша армия, можно сказать. Тогда Шляников, кажется, начинал. У нас приехали советники, и они уже, то есть степ-бай-степ начинали каждое подразделение уже, то есть у нас не было ни техники, ничего. То есть это пока мы начинаем с нуля, и я думаю, что там сколько, 20 лет прошло. 30? 30? Со дня независимости? Не со дня независимости. Я не знаю, сколько лет прошло, я просто опять возвращаюсь к своим странам в Центральной Азии. Просто я посмотрела, когда реформу, например, Узбекистан провел, мне было удивительно, что контрактная служба, как раз-таки выплаты вот этих для мобилизационного, призывного резерва, они ввели все в 2002 году. Кыргызстан сделал чуть позже, но они сразу ввели альтернативную службу 108 часов, если общественных работ, пожалуйста, и что-то там около $200 выплаты. Да. Причем... какой бюджет сейчас вооруженных сил? На самом деле это очень хороший вопрос, он засекречен, не публикуется. Как у нас нету в Википедии граждан... написано, что 175 миллионов я долларов. Вообще не верю, конечно же, в Википедии, потому что даже я... я тоже не верю, поэтому спрашиваю вас, как у На самом деле, я не могу полагаться на информацию, которая недостоверна в Википедии. Факт в том, что закон о бюджете, он каждый год мы тоже ждем. Раньше оборонный бюджет был открытым, даже писали, сколько денег уходит именно на призывные мероприятия. На самом деле уходят огромные деньги на призывные мероприятия, потому что каждый призывник должен сдать анализ крови, каждый должен как минимум флюорографию пройти, рентген легких, транспортные расходы, питание, содержание, обмундировка. Если все это с умом потратить на профессиональную армию, я думаю, что бюджет справится. Здесь просто нужна политическая воля. Почему Кыргызстан может, а мы нет? То есть нету политической воли и все? Мне кажется, да. Там я тоже посмотрел, да, то есть на один призыв там уходит, скажем, 15 тысяч человек нужно. Призывного возраста 600 тысяч. 150 тысяч это те, кто освобождены по каким-либо причинам. 100 тысяч это те, кто в миграции. То есть остается 250 тысяч. Из 250 тысяч мы берем на каждый, скажем, призыв по 15 тысяч. В среднем нам хватает где-то на 16 лет. На 16 призывов. На 8 лет. Да. Вопрос. Почему тогда так сложно план выполнить? В чем проблема в армии, что призывников не могут из этого количества призвать? Теперь еще туда плюсуют лиц, студентов, которые военную кафедру завершили, людей, которые магистранта учатся. Почему наука ниже стоит по приоритету? Докторант — это же научные люди, это же наука таджикская, чем служба в армии. Почему наука ниже стоит? И облав, как вы думаете, облавы-то прекратятся? Это наш самый больной вопрос. Он то есть сколько осталось там совсем? 2 2 недели. недели осталось. Не знаю. Прогноз ваш тогда. Тогда прогноз. Мне очень кажется, что список тех, за кем облава охотится, еще пополнит магистранты, студенты магистратуры, докторантуры, которые учатся, потому что они потеряли отсрочку, они оплатили свою учебу, они хотят учиться.
И перед ним вопрос или скрываться, или совершать преступление, или пойти в армию. И к такой крайности государства и новый закон не должны приводить людей, когда человек выбирает наука или преступление. Те, которые сейчас учатся, но не получили еще кандидатскую степень, они должны пойти служить в армию. Ну, если брать по букве закона, о том, о чем мы говорили в самом начале, о том, что закон не имеет обратной силы. Люди, которые сейчас обучаются в магистратуре и докторантуре, они получали отсрочку на 1 год по старому закону, с сентября до сентября. То есть их отсрочка должна служить до сентября, до осеннего призыва. Но мы пишем запросы, разные органы, чтобы они нам разъяснили, потому что к нам тоже обращаются, уже обратились более 300 магистрантов, докторантов, студенты. Спрашивают, что нам делать? Нас будут призывать? Нам готовиться к призыву или нет? И у нас на самом деле четкого вопроса нет. По закону нет, потому что они на год получали уже Хотя бы до отсрочку. сентября, да? Да, в сентябре, да, конечно же, у них срок годовой отсрочки заканчивается тогда, да. Но мы не знаем, у нас практика и законы – это разные миры, к сожалению. Законы, вот я с собой принесла часть законов о военной службе, они очень хорошие, если их соблюдать. Но практика, облава и превышение должностных полномочий – это люди, которые не в военной форме, нарушая все права, которые закреплены в Конституции, заходят, нарушают неприкосновенность жилища, задерживают, избивают, оскорбляют, в том числе членов семьи, и насильно отправляют на военную службу. Это практика, но закон говорит совсем другое. Поэтому мы не знаем, как будет с магистрантами. А дедовщина? Облаву, я думаю, что пока не прекратятся, по крайней мере. По привычке, может быть, они так еще будут продолжать делать. Закон устанавливает, что лица, которые хотят работать в правоохранительных органах, они должны пройти действительно военную службу. Это то, что мы долго продвигали, наша организация, потому что этим путем в вооруженные силы будут попадать люди с высшим образованием. То есть улучшится качество армии, то есть снизится дедовщина, потому что дисциплина будет другой, человек с высшим образованием. В основном, кто попадает в правоохранительные органы, это юристы. Юристы знают права, юристы знают правила, они уважают, любят соблюдать правила. И мы всегда это рекомендовали для того, чтобы в вооруженные силы попадали юристы, люди с высшим образованием, которые в дальнейшем хотят уже служить в вооруженных силах. Это хорошо, это снизит, я очень надеюсь, что снизит дедовщину. Плюс правоохранительные органы тоже будут получать уже более подготовленных, хороших специалистов, которые школу жизни прошли, армию прошли. Иногда, на самом деле, бывает же, видим какого-нибудь сотрудника правоохранительного органа, который, не знаю, вообще не может никого охранять. И если он пройдет через армию, на самом деле, и качество армии будет лучше, и качество правоохранительных органов наших будет лучше. Я очень надеюсь, что вот этот пункт повлияет. Но в целом закон, мне кажется, что здесь не было никакой цели предотвратить дедовщину или облаву. Здесь больше было пополнение бюджета. Любым способом. Это, к сожалению, на призывников смотрят как на кормушку. Мне так кажется, это мое личное мнение касательно закона. Но я надеюсь, например, есть тоже хорошее положение, где говорится, что родители имеют право участвовать на комиссии первоочередно, когда в 16 лет берут на учет. Это хорошо, потому что дети сами не знают свои диагнозы очень часто, они стесняются говорить перед своими сверстниками. И всегда почти 100%, если у них прям явных признаков заболевания нету, их всех признают годными. И когда уже 18 лет они осознанно с документами подготовленно приходят в военный комиссариат, им говорят, как 2 года был здоров, а сейчас вдруг нарисовался с хроническими заболеваниями, нет, годен. И так очень много людей не берут во внимание жалобы, медицинские справки, поэтому это тоже есть положительные изменения в законе, чтобы теперь родители больше могут контролировать за процессом. А почему только юристы? Вы сделали акцент на юристов, что это как бы улучшит? Это просто пример, что в основном в правоохранительных органах, в основном я имею в виду, берут людей с юридическим образованием. Суд, прокуратура, агентство по борьбе с наркотиками. Раньше они просто все проходили военную кафедру, сразу зачислялись с офицерским званием, как ты, например. Требования. Я имею в виду, качество армии может и улучшить, например, если бы
это было как бы дошкольное образование. То есть если бы, например, я видел это сам, то есть когда приходит новый призыв, практически большая часть из этого призыва, то есть не умеет ни писать, ни читать, ни элементарно, то есть говорить на таджикском или русском языке. Командиры делают акцент, чтобы научить элементарно читать, писать, а не переходить, то есть прикладным, то есть предметом, да, то есть тактики и все остальное изучать. И уже когда он уже готовый, он умеет писать, читать и все остальное, срок службы заканчивается. Ну вот и зачем такая армия? Вот зачем призывают людей, которые не могут читать и писать? Не, вот, например, в других странах существуют патриотические клубы, да, то есть внутри школ. У нас я такого еще ни одного клуба не видел. То есть там дети приходят на занятия в военной форме. И в свободное время они посещают специальный кружок, где есть там, ну, скажем, бывшие офицеры, которые там закончили службу, они обучают азам, то есть разборка, сборка автомата, да, то есть строевой шаг и все остальное. Такого у нас нету. Не знаю, зачем доходить до такого фанатизма детей одевать военную форму, только если это будет факультатив, и дети сами выбирают, да. Не, это выбирают сами дети, Да, если хотят, не знаю, пожалуйста. зачем детей, может, детей лучше учить чему-то доброму, хорошему, потратить деньги на образование, здравоохранение, как Нет, оказывать там первую не учат помощь. убивать кого-то, просто элементарно, некоторым нравится, например. А для чего нужно оружие? Сажать цветы? Не, я имею в виду... Это же оружие убийства ну, других людей. Им нравится, да, то есть ты там Ну, мальчикам есть, нравится играть да, в войну. скорость разборки, сборка автомата. Пусть это будет скажем. кубик-рубик. 4, 6, 8, различные кубики-рубики, пирамиды. Но зачем автомату детей учить? Ну, например, если, например, семья военных, да, у них там всю жизнь все говорят там, скажем, на одном языке, и, соответственно, ребенок как бы это же он как губка, да, он втягивает это все, он в дальнейшем я тоже хочу быть военным, да, то есть и он пытается в этом направлении двигаться, например, там, врачи там и все остальные, они как бы все же перенимают у своих же родителей. То есть, ну, мы должны же тогда думать нужно об этом. клубы всех профессий делать во всех школах, чтобы было равенство, а не именно навязывание военной службы, войны, образ врага, нужно защищаться, сидеть в окопах, учитесь собирать быстрее автомат, потому что на нас нападут. Я не знаю, насколько это важно в школе это делать с детьми. Тогда пусть это будут какие-то профессии, и все профессии наравне с военными будут обучаться. У нас такого, к сожалению, нету, но есть начальная военная подготовка, это наследство от Советского Союза, насколько это сегодня нужно нам, зачем нам военно-патриотические образования для детей. Ну, Давайте об в этом других тоже, же наверное, странах подумаем. существует. Ну, в других странах и смертная казнь существует. И Не, много ничего нехорошего существует, не обязательно их копировать. Ну, можно же получать готового знающего солдата, который он уже умеет и читать, и писать. Единственное, то, что он может изучить, это тактические какие-то... Я очень надеюсь, что наша армия будет профессиональной, и вообще армия — это дело профессионала, это не дело любителя. Это много раз мы видели, что люди, недавно тоже у нас в одном было дело, когда друг лучшего друга случайно застрелил. Лучшие друзья. Процесс такой был сложный, и с этой стороны родители, и с той стороны родители, даже судья плакала, когда историю слышала. Но обе стороны не слышали, не верили, что это именно он, но на самом деле он. Это еще раз меня убедило в том, что не каждый может стать военнослужащим. Военнослужащий – такая ответственная профессия. Не зря закон говорит, что военная служба – это особый вид государственной службы. Это означает, что на военнослужащих поручается очень важная работа, и на нее могут брать только самых лучших. Армия должна быть профессиональной. Я за армию, армия должна быть профессиональной. Это конституционная обязанность. Призывников можно привлекать к какой-то, не знаю, дополнительной, не совсем, может быть, военной, вспомогательной службе. И нужна политическая воля, чтобы мы к этому шли. Я уверена, что мы к этому готовы, и бюджеты, и все нам позволяет. Ну, сейчас вот есть какая-то компенсация срочникам, которые пострадали?
Например, он стал инвалидом, либо он погиб во время несения срочной службы. Я принесла нашу инфографику Мгм. по годам, по делам. Первый кейс, который мы выиграли с уже покойным Шахволом Мирзоевым, он получил около 5000 самани за свой позвоночник. Остальные получили 4, 3, 2 и 0. То есть нету фиксированной какой-то суммы, каких-то там 500 расчетных показателей и прочего? Есть закон о статусе военнослужащих, устанавливает единовременную выплату для семьи, которые потеряли здоровье, травму получили или умерли во время несения военной службы. Он был достаточно хороший. Раньше получали около 80 тысяч самани, я помню, за жизнь. Но его сократили 10 раз. И сейчас солдат, если он умер во время несения службы, он получает около 5000 самани. Это не компенсация морального вреда, это вот единовременная выплата за счет страховки, которую получает военнослужащий. Это ничтожная сумма, это вообще неадекватно к тому, через что проходит военнослужащий. И это вообще неадекватно тому, какую важную работу делает солдат и военнослужащий в целом. Это касается и военнослужащих профессиональных, и призванных солдат. То есть на самом деле, если мы говорим, что военнослужащий – это особый вид государственной службы, тогда пенсия должна быть особой, страховки должны быть особые, финансовая поддержка должна быть особой. Если я сейчас даже не говорю о людях, которые служат, как вы, например, я говорю только о призванных солдатах, то они не получают достаточно той необходимой финансовой поддержки, которую заслуживают. Ага, в случае дедовщины вы собираете их лично по крупицам и не имеете доступ к официальной статистике? Или Да. вообще она не ведется? К сожалению, мы не имеем доступа. Мы получили недавно отказ в предоставлении такой информации. Раньше, до 2014 года, 2015 года, суд опубликовал такую статистику, сколько было дел примерно, какие самые основные преступления, которые совершают призывники и вооруженные силы. Самым первым была контрабанда, вторым дедовщина. Ну, дедовщина, неуставные взаимоотношения. Сейчас такая информация не опубликуется, нет доступа, и нам отказали предоставлять такой доступа. У нас у самих есть своя статистика, но это мы всегда говорим, что это верхушка айсберга, потому что у нас все дела, они связаны или со смертельным исходом, или солдат настолько покалечен, что его больше не могут держать внутри воинской части, и поэтому это становится известным общественности. Поэтому это верхушка айсберга. А сколько проходят дедовщины, сколько избиений, которых не жалуются, которые остаются безнаказанными, без следствия, нам неизвестно, к сожалению. Вы сказали, что и бюджет перестали публиковать в 2015 году, и статистику по преступлениям, совершаемых в армии, тоже закрыли. Бюджет Почти не в этот уверена в каком году, Да. но статистику, в этот же да, период, да, возможно. да. Надо проверить точно, да. С чем К это сожалению. связано? Вот тоже вопрос очень хороший, с чем это может быть связано. И если мы еще будем у каждого призывника собирать по 25 тысяч, 28 тысяч самани, куда это будет уходить? Да, Сможем это- ли мы это контролировать как граждане? Куда уходит бюджет обороны? Очень часто говорят, что этот закон позволит уменьшить коррупцию, потому что признают, что есть отмывание денег, что есть откуп, и хотят эту взятку сейчас легализовать. То есть Наверное, размер взятки, наверное. скорее всего, такой и был размер, я не знаю. Сейчас пытаются его легализовать, но как это будет бороться с коррупцией, неизвестно. Наверное, скорее всего, люди, которые не хотят проходить 24 месяца, хотят месяц, у нас же нет оснований, кто именно будет приходить в такую службу. Любой, который оплатит, сколько их будет призывать? Кто это решает, кого будет призывать? Военком? Если мы с вами вместе придем, вы готовы 28 оплатить, я готова 28 оплатить, но у него одно место. Скорее всего, вам придется еще больше доплатить, чтобы и вас взяли. Это место Это забронировать. Да. Это, скорее всего, будет и легализованная оплата, и потом еще коррупция. Я не думаю, что это снизит как-то коррупцию. Это Странно. Я вот сейчас... Хорошо, все отказались платить, и все пошли в армию. Мест только есть. Вот это тоже очень хороший вопрос. Даже тем, кто месяц будет служить, где они будут Да, служить? Если в у каких нас условиях? вообще
новых воинских частей, ну, почти не строили. Может быть, какое-то маленькое здание отремонтировали, какую-то подсобку. У нас же массово не строят воинские части. Эти люди же месяц должны где-то находиться в каком-то здании. Отправят. Должны что-то есть, одеваться. Самое главное, для них нужны офицеры, которые их будут обучать. Кто их будет обучать? У нас офицеров, наверное, не хватает во всех воинских частях. Да, как есть. это сделают на самом деле, эту службу построить. И вначале даже говорили, тоже неофициально, что не менее 50 тысяч людей так призовут. Они, то есть, их призовут, они получат это право и будут дома служить. Или как? И за Или это график все составят. государство будет получать сумму. За что? За то, что я откосила от армии. 50 тысяч, это хорошие деньги. Да. Даже боюсь прикинуть, там Миллион больше. миллион долларов США. Миллион Слушай, так самон. 10 миллионов самон. 10, да. 200 Да. миллионов самон больше. Больше, да. Ну вот миллион долларов. да. Может, они будут проходить как практику? Где? Ну, Домой например, отпускать пришли, на 2 часа позанимались и ушли. Там, скажем, в какой-нибудь район поедут, там при какой-нибудь, скажем, милиции будут. Да нет, не могут. Это Качественный как То Практика. есть это же. и что-то Нет. лишь бы придумать, чтобы эти деньги забрать у людей. Да, много. Получается так. Ну, Качество Мне этих... кажется, вот в России так и есть. В России наверное. нету такой службы. Нету в России от мобилизационный призывной резерв. Кажется, есть там. Там есть альтернативная служба. Ну вот контрактная. альтернативная, но Альтернативная они проходят служба, там вот она как сколько-то. раз-таки вот в Кыргызстане Не, тоже это общественная. разные вещи. Да, это Альтернативная другое. служба это вообще разные Это вещи. ты выполняешь общественно значимые работы. Ты работаешь волонтером в доме престарелых. 108 часов, пожалуйста. Вот это Ну да, альтернативная я служба, да. Это имел Нет, в виду. это Может такие быть, какой-то процент зарплаты удерживается у альтернативной службы, Да. 20% уходит на оборону. Мгм. Но не это, чтобы взять какие-то деньги, оплатить госпошлину и откупиться от конституционной обязанности. То есть моя конституционная обязанность стоит 25 тысяч самани. Любить родину стоит 28 тысяч самани. Здесь Родина ни при чем, мне кажется. Это же государственная служба. Поэтому я говорю, что когда думали, когда этот вид, этот закон, когда писали, не совсем думали о реформе хорошей, не совсем думали о положении призывников, о правах человека, о предотвращении облавы, дедовщины. Здесь больше был другой интерес. Я думаю, что они нам же обещали в конце месяца озвучить. По-любому здесь уже нужно будет озвучить в конце месяца, какая будет сумма. Не знаю даже. И как будет проходить. И где все эти будут, те, которые откупились 50 тысяч, проходить. Как они должны будут оплатить. Ну, просто обещали нам большую пресс-конференцию. Вот закон говорит, что размер средств, порядок их передачи, прохождения военной службы в составе мобилизационного призывного резерва устанавливается правительством, которое еще не установлено, но закон четко не говорит, что это пойдет именно на оборону. Хотя очень много комментариев сейчас разные эксперты дают, что это пойдет на поддержку призывников, которые 24 месяца служат, в том числе на поддержку этого вида службы, но закон об этом не говорит, поэтому мы ничего не можем говорить заранее. Куда эти деньги уйдут? Может быть, они уйдут на... В узбекском законе я видела, там четко прям прописано на что. Да, это должно быть указано, да, в законе. И там четко прописано. Там, кстати, тоже правительством устанавливается. А в кыргызском законе было прям 500 расчетных показателей. Да. Все. Или только на вот это. Перечень, куда эти деньги уйдут. А не так открыто. Еще один вопрос, опять же, с магистрантами. Не кажется ли вам, что сейчас начнется просто массовый отток молодежи? Вот ребята, которые нам писали, типа, ну что, я теперь соберу чемодан и просто уеду. Вот сейчас закончу и уеду. Да, меня это очень беспокоит. У меня тоже очень много обращений от магистрантов, докторантов. Они говорят, у меня студенты, у меня уроки. Я сам учусь, у меня научная работа, она потеряет актуальность. Я, сделав год перерыва, я не смогу вернуться к своей теме, к своему образованию, потому что у нас вот такая точная наука. Очень много нюансов касательно интересов науки и образования не учли. Я очень переживаю, что начнется отток, несмотря на то, что границы сейчас закрыты,
потому что люди просто звонят, один и тот же магистрант, и всячески пытаются найти себе путь, как законно оформить вооруженность, отсрочку или освобождение. То есть он придумывает различные пути, чтобы не служить. Вот зачем такой человек нужен в армии? Человек, который вообще не хочет служить. Он хочет наукой заниматься. Зачем такой человек в армии? Чем он будет полезен? Даже если его облава поймает и закроет воинские части, как его заставят служить? Опять же, через дедовщину, скорее всего. Чтобы он не сбежал, чтобы он соблюдал приказы, чтобы он одевал военную форму, шагал. Почему интересы военной службы выше, чем, я уже об этом говорила, выше, чем образование. И даже я спрашивала у представителей Министерства образования, которые тоже до конца не понимали, как это будет работать. Магистрант, который заключил контракт с университетом, который оплатил, у которого трудовой контракт, он занимается обучением уже новых студентов. Как с ним быть? Его отрезать и отправить на военную службу? И многие магистранты, которые в Душанбе, мне тоже звонили, говорили, что уже как только закон опубликовали, к ним пришли участковые с угрозой, говорили, что ты можешь не ходить в университет, мы тебя все равно заберем. Сразу пиши лучше заявление, у тебя все заморозится, и работа, и оплата, и после возвращения ты продолжишь свою учебу. Но зачем такие жертвы? Начнется отток, у нас и так мало молодых ученых, образованных людей, количество образованных людей. Поэтому у меня тоже насчет этого серьезное опасение. Давайте просто напомним, кто все-таки имеет право на освобождение, чтобы мамы, которые нас слушали сегодня, они просто кто-то наоборот волновался, а кто-то успокоился просто и сказал, что вот мой ребенок не будет призван. Ну, сначала коротко сделаю сравнительный анализ. В предыдущей версии закона у нас было 7 оснований для освобождения и 14 для отсрочек. Сейчас 7 отсрочек, 7 оснований для освобождения и 12 оснований для отсрочек, плюс еще, можно сказать, 11, потому что один пункт разбили на 2, у нас сократились основания для получения отсрочки и освобождения. То есть армия стала более массовой, несмотря на то, что в самом названии закона слово «всеобщее» убрали. То есть слова «всеобщее» нету, но практически закон делает службу еще более всеобщей, чем предыдущий закон. Это когда убирается слово «всеобщее», это говорит о том, что показатель того, что государство постепенно идет к профессиональной армии. Но, к сожалению, содержание закона не совсем об этом говорит. У нас остается 7 отсрочек, 7 оснований для освобождения, 12 для отсрочек. Сейчас я скажу, чтобы людей не путать, потому что столько много в интернете неправды. Статья 30 закона устанавливает основания для освобождения, 31 основания для отсрочки. Здесь говорится, что люди, призывники, у которых по состоянию здоровья не могут служить, они освобождаются от военной службы. Люди, которые прошли уже военную службу, логически, естественно, они освобождаются от военной службы. Люди, которые прослужили в другом государстве, в том числе альтернативную службу, они тоже освобождаются. Осуждены приговором судом за совершение преступления освобождаются от военной службы. Призывники, отец, мать, брат, сестра, то есть близкие родственники которых погибли или умерли во время несения военной службы, либо стали инвалидами первой или второй группы во время военных сборов, военной службы. Сыновья единственные тоже остаются как люди, которые получают отсрочку от военной службы, освобождение. И призывники, имеющие ученую степень кандидата наук, доктора философии, доктора по специальности и доктора хабилитат. Это все освобождаются. Да. То есть, на самом деле, если не обращать внимания на количество, а на качество оснований, то это очень маленькая группа. Люди, которые прошли военную службу, естественно, не освобождаются. Люди, которые прошли военную службу в другом государстве, естественно, освобождаются. И основания для отсрочки. У кого временно негоден к военной службе, предыдущая версия закона давала 12 месяцев отсрочки, сейчас 6 месяцев сократили. Те, кто заняты уходом за членом семьи, которые нуждаются в посторонней помощи, но не находятся на постоянном обеспечении государства. Те, кто обучаются в образовательных учреждениях общего, начального и среднепрофессионального образования, это лицеи, колледжи,
Раньше предыдущая версия закона говорила, что до достижения 21 года, но сейчас до завершения. Это тоже хорошее изменение. Те, кто воспитывают оставшегося без матери ребенка, оставшегося без матери не означает развод, только если мамы нет в живых или она лишена родительских прав. Против кого возбуждено уголовное дело, те, кто отбывает наказание, призывники, мать которых кроме него имеет 2 или более несовершеннолетних детей, воспитывает их без супруга до совершеннолетия другого ребенка. Вот здесь тоже очень интересный вопрос. Если у призывника мать воспитывает 2 несовершеннолетних, он получает отсрочку. Но если у призывника отец воспитывает 2 несовершеннолетних, он не получает отсрочку, потому что по закону он получает отсрочку только если мать воспитывает других детей без мужа. 2 или 1? 2 или более несовершеннолетних. Призывник, мать которого кроме него имеет 2 или более несовершеннолетних детей, воспитывает их без супруга до совершеннолетия другого ребенка, сына. Значит, не получает. Избраны депутатами местных маджлисов, пока у них есть срок таких полномочий. Люди, которые впервые обучаются в дневном отделении, здесь тоже новшество, слово «впервые». Раньше он был в законе, было очень много недопониманий, людей, студенты, которые отчислялись, восстанавливались после академ-отпуска, после перевода, их забирали с аргументацией, что они не впервые обучаются. То есть трактовка на практике закона была неправильной, потом убрали это слово. Но тогда люди, которые получали 2-е высшее образование очное, они стали получать отсрочку, потому что они получают очное отделение. Но сейчас опять добавили это слово впервые. Это означает люди, которые получают 1-е высшее образование в дневном отделении. Люди, которые 2-е высшее образование получают в дневном отделении, они уже не получают отсрочки. Педагоги, имеющие высшее педагогическое образование, если они работают в медучреждениях, образовательных учреждениях района и сельской местности, и врачи, которые тоже с высшим образованием, и они работают в сельской местности. И призывники, у которых 2 или более детей. И поэтому у нас вырастет рождаемость в стране. Пока они учатся, они все пойдут просто жениться и рожать твоих детей. И все. Свадьбы сыграть дешевле. Не говори, честное слово, свадьбу выходит на самом деле сыграть дешевле. Если это те, ценник кто имеет установит. двойное гражданство? Если имеет двойное гражданство, в зависимости от того, где постоянное место жительства. Если они постоянно проживают в Таджикистане, то их призывают по этому закону. Если они постоянно проживают в России, по российскому закону. Например, по российскому закону были случаи, когда единственные сыновья здесь получали освобождение, потому что единственные потом получали гражданство, уезжали, их там призывали, они тоже были в шоке, как мы же получали гражданство, то есть освобождение, мы же единственные сыновья, но Россия это не признает. Потому что по их закону единственные сыновья не получают. Там много таких, здесь. Ну там 12 месяцев. Да, и там есть возможность пройти альтернативную службу. Волонтером поработать. Дорогие слушатели, вы можете оставить свои вопросы или свои темы в комментариях на сайте, на странице в Фейсбуке или на нашем канале в Ютубе. И мы постараемся найти на них ответы и пригласить специалистов. Спасибо большое, Дильрабо. Спасибо за ваш интерес. Очень полезно было. Спасибо.